Вити зірковий коктейль програм про відомих та талановитих сьогодні. У нас в гостях струнка підкачена леді, яка вміє постояти за себе, адже вона – 14-кратна чемпіонка України з тейпандо Анна Тарапата. Анна, ви родом із Донецька, зважаючи на ті події, які відбуваються в Україні, змушені були переїхати до Черкас. Власне, як відреагували на такі неочікувані повороти долі? Но на тот момент я не осознавала всей серьезности происходящего, поэтому мы уехали из-за того, что было да, там шумно, паника в городе начиналась. Я слышала и видела лишь перестрелки, и услышала отдаленно раскаты взрывов на аэропорту в Донецке. Муж посчитал необходимым, и я считаю, что это правильное решение вывести меня с ребенком из Донецка. Мы уехали на море, а потом не доехали до Киева, побыли чуть-чуть транзитом в Мариуполе и приехали в Черкассы. Власне, ныне у Черкасах вас охрестили переселенкою. Что можете сказать про такой статус? Як с ним живеться? Да, это уже как местная шутка. Я там где-то что-то не так сделаю, я говорю, о, это заголовки для местных СМИ. Переселенка из Донбасса агитует там шикощанок на самоворону. О, переселенка из Донбасса. Ну, э, я считаю, что это неправильно. Э, неправильно, потому что происходит разделение, потому что стоит клеймо на, на всех в такой ситуации оказавшийся, как и я. И другое все равно отношение вызывает у людей, нежели к местным жителям. Касательно это, из этих справок со штампами, постоянными отметками, заканчивая даже просто медобслуживанием, оформлением э, обычной амбулаторной карты. Обойди, подпиши у завед... зав... глав... главврача, да, там, заведующее отделение. А, Черкасы Черкасы, с Донецком, довольно спокойным местом. Как вам в нем живется? Я вам цитирую. Когда я приехала в Черкассы, и 4 месяца не знала, чем себя применить, это была осень, я не знала, что здесь красивые там пляжи, да, я не видела столько зелени, было серо, мрачно, много дождя, влажный воздух, что для нас непривычно, большинство донецких и вообще с нашей Донецкой области сразу начинаются бронхиты, хотя мы ими раньше вообще не страдали. Я сказала, що боже, мой, куди ж ми приїхали. Це город для зустрічі старості. От сюди награди приїжджати там к 50-60 гадам. Ну я шею ви тут уже другий рік, і можна сказати, що досить активно так велися у наше життя. Намагаєте розворушити якось черкащан. ви одна із небагатьох тих, хто організовує різноманітні благодійні дійства. Цікаво, що вам рухає. А, ну не знаю, так получается. Просто я понимаю, что э, подобное притягивается к подобному. У меня идеальный коллектив, у меня замечательные люди вокруг меня, хорошие тренера, хорошие девушки, которых я тренирую, хорошие парни. Они мне помогают, я им, я им помогаю. Причем эта наша инициатива была э, общая. Мы начали, как бы я, Ксения Федоси, которая печет вкуснейшие пряники в Черкасах, э, печь пряники и ездить поздравлять деток из школы интерната номер 16. Просто с Рождеством, потом поехали на, боже мой, какой же был праздник, День защиты детей. Потом они нас пригласили к себе уже на праздник, было 70 с чем-то лет, не буду врать, этой школе. Мы были очень рады, счастливы. Ну, просто ты понимаешь, что обычные люди, обычные дети, которые имеют это в повседневной жизни, внимание со стороны родителей, близких, родственников, ну, они это воспринимают как должное. А те детки, они настолько открытые, настолько беспечные, что ну, ты получаешь море удовольствия и думаешь, как же здорово, что ну, ты можешь подарить кому-то день радости. Ну, и приходишь домой и думаешь, как же хорошо, что вот у тебя есть доченька, у тебя вот есть дети. Ценишь гораздо все больше. И я смотрю, что откликов очень много становится. С каждым разом у нас все больше, больше, больше. Первый раз мы ездили в составе 8 человек, расписывали пряники, помогали деткам с различными недугами, и синдромом Дауна, и есть дети с аутизмом. Ну, приехали, подарили, прянички помогли, научили. Ну, то есть это хорошо. А потом вот мы провели позавчера э, благодейный open air. Нам помогло большое количество людей, все диджеи Черкас откликнулись на мою идею. Ведущие были, весь Team э, Evenmakers предоставила бесплатно вообще оборудование. И, скажем так, огромное спасибо Богдану Калятко, который нам разрешил провести на территории Живчика, Экватория, нам, нас поддержала призами ценными. Мы собрали 1749 гривен, 25 копеек на лечение Качковенко Арины. Это уже второй наш, наш запланированный такой массовый праздник. А до этого мы бежали в село Леськи, откуда сама Ариночка. Проводили тренировку под открытым небом для всех жителей Лесяк и собрали, ну, как оказалось, больше. 6000 одну гривну за одну тренировку. Ви авторка проекта Шлях до нової себе. Власне, з якою метою був започаткований цей проект? Ну, идея возникла давно. Идея родилась сама по себе, наверное, где-то ближе к ноябрю месяца, но я не знала, как ее преподнести, вообще, как ее воплотить в жизнь. Благодаря Даше Подолян, которая организовала этот прекрасный конкурс местных громад, да, инициатив, идея, идея, результат, то есть, ну, она меня натолкнула на такую мысль, что, о, оказалось, ну, она как бы, само по себе у меня уже идея была в голове, я просто написала людям, которым было бы это интересно, откликнулись в первую очередь Аня Харченко, Татьяна Ковальчук, Элина Максимец, в принципе, те, кто является командой нашей. Александр Остапенко – это хороший мой знакомый, он проводит все время наши там, фотосеты, отчеты, большое ему тоже спасибо. Ну и после того, как я стала одной из победительниц, да, у нас их шесть было, после поездки в Польшу, которую тоже нам оплатили полностью, фонд Роя, я поняла, что я на правильном пути, потому что в Европе это тоже оказалась очень такая глобальная проблема, о которой тоже не молчат, и существуют похожие на мои мою идею курсы. Ее привезли и привезла девушка какая-то из Германии, которая преподает так называемый вендо. Та же самая система, просто кто как называет, Конечно. да, да. И я вернулась сюда, понимая, что это нужно. Обращаются, понятное дело, что тяжело собрать ну, как бы массовость такую, да, взбудоражить. Не хотят рассказывать об этом все публично, боятся мнения, суждения. Ну, думаем, что будут. У нас есть уже 10 участниц по проекту, которые официально заявили о своих проблемах, что они были жертвами, являются жертвами насилия, как психологического, так и физического. Ну, я думаю, что этот проект не имеет каких-то там границ и последние даты окончания, потому что с этим часто сталкиваются, как мы с вами тоже слышим, по СМИ, наличие всяких насильников, маньяков и всего остального. Нужно просто позволить женщинам быть уверенным в себе. Я не хочу, чтобы они сталкивались с насилием, с нападениями, но они должны понимать, что она, они могут за себя постоять и не впадать в шок и панику в момент какой-то экстренной ситуации, а знать, что нужно делать. Можно сказать про то, что тейквандо – это мужской вид спорта. Ну, почему стереотипно так склалося. Все же интересно, почему вы его выбрали. Идея была отца, Потому что до этого я там когда-то тоже писала такой краткий себе очередь изначально, что я играла на скрипке, пела в хоре, рисовала в студии, занималась танцами, бегала, легкой атлетикой занималась, стометровки. Ну, а потом все это бросила ради тэквондо. Потому что, эм, скажу так, когда ты понимаешь, что такое победа, mm -hmm. когда ты чувствуешь себе силы, это, конечно, э, мотивирует. Мне многие сейчас спрашивают, не хочешь вернуться больше в спорт? Я говорю, зачем? Ну, то есть, вот на тот момент это нужно было как для самоутверждения. Ну, мне сейчас не надо уже утверждаться. Я знаю, чего стоит. Цикаво, какую вы стали за к этому виду спорта? Самостоятельно. Ну, как бы, я могу сказать, что даже э, спорт меняет в человеке отсутствие привязанности. Ну, то есть я смотрю на многих, кто уехал из Донецка, они там все равно тоскуют а по дому, тоскуют там о каких-то там родных местах, о постоянных проведен... ну, проведенных да, там, времени очень большого количества. Но я не скучаю. Я так проводила 12 лет своей жизни, сборы, соревнования, переезды, возвраты для постирать только вещи, сдать там экзамены, когда я еще училась, пообщаться там с мамой и папой, и сказать, мам, ладно, пока, и опять уезжала. Поэтому, ну, это правильно. Не бути матеріалістами, знаєте, здавалося б, що вже все є. Ви майстер спорту, чотирнадцятиразова чемпіонка України, тейквондо, у вас є власна група, ви прожилися, скажімо, тут у Черкасах. Чого хочеться? До чого прагне душа? Прагне душа до своєї жилья. Там ну, как-никак я в гостях. Я живу на съемном жилье, и периодически ничего не хочется там делать, потому что ты понимаешь, что это тебе не принадлежит. А хочется что-то менять. Я э, жуткая рукодельница, еще самого там седьмого класса. Я очень люблю вышивать. У меня дома осталось очень много икон, вышитых бисером мною. И здесь я научилась вязать крючком, там вязаные пледы лежат, вязаные наволочки на подушке. Я понимаю, что это некуда мне деть. Ну, то есть я бы хотела купить там какой-нибудь красивый диван, переделать интерьер на свой вкус, сделать что-нибудь в стиле Боха Шик или Прованс. Я люблю такое. Ну вот, да, хочется, люблю. Картинки красивые, всегда их собирала. Вот, да. Моя первая цель. Сейчас хочу жилье в Черкасах на данный момент, потому что нужно где-то пустить корни. Понимать, что ты висишь в воздухе, ну, это не есть хорошо. А дальше... Есть планы на будущее, у нас очень большие. Я сотрудничаю с различными организациями, такие как позитивные женщины. У нас с, с ними большие планы, с диалогом Черкащины. Тоже планируем выездные фитнес-туры. Собираюсь на осень набрать детскую группу такие, да, уже есть желающие, особенно очень много девчонок, что вот хотим отдать девочек, потому что танцы танцами, но это типа не прикалывает их многих. Сейчас такая молодежь пошла очень активно, и хочется им чего-то новенького. Никто уже народные танцы танцевать не имеет желания особого. Ну, мне тольстит, конечно. Хотя народные танцы это тоже хорошо. Традиційним запитанням у нашій програмі є своєрідна асоціативна гра, де вам варто уявити, що існує коктейль під назвою Анна Тарапата. І от які інгредієнти мають йти до цього коктейлю. Ой, буде перець. <кліг «Шоколад> <кліг> да, Пусть буде шоколад. Я б ще додавала туди молотого ореха. <кліг> ну, я думаю, достатньо. Добре, а якби це були риси характеру. <кліг> Черти характеру? ексцентричність. Mm -hmm. Так, что такое? Ну, однозначно хорошее чувство юмора, Я не знаю, как это еще преподнести. Ну и все равно ранимость. Є, звісно, є. Що ж, дякую вам за спілкування, дякую за те, що розбуркаєте, розворушуєте наше місто, ведете такий активний спосіб життя. І також хочу подякувати вам, любі глядачі, за те, що ви були з нами. А ми побачимось рівно за тиждень. Бувайте!